Вчера Молдову накрыл снова сильный снегопад. Можно ли на погоду злиться из-за того, что она сбила все мои планы? Можно. Но какой в этом смысл? Это одно из природных явлений, которому абсолютно насрать на тебя и на твои планы. Оно просто есть, оно просто проявляется таким, какое оно создано, абсолютно не пытаясь кому-то угодить или понравиться. Или думаете, у нее есть переживания по поводу того, что она останется одна, что кому-то не понравится, что ее не примут, не полюбят? Ох, боюсь, что ей до этого глубоко нет дела. Но хочешь ты этого или нет, ты все равно принимаешь то, как оно есть. Иногда ты рад, иногда не очень. Но ты остаешься, ты же не убегаешь никуда. Ты просто ждешь, пока это все пройдет. Не выясняешь отношений с природой, с погодой, а принимаешь безусловно, без условий. Вот если ты, то я. Никто не ставит условия погоде. Ты просто живешь и подстраиваешься. К слову о безусловной любви, у нас есть чему поучиться у природы.